Гостья, голос народа. Холодец с хреном, блин. Пьет из кружки для пива чай. Фу. Но Какая она грязь. просто большая. Какая грязь. А чё не нравится? Она большая. Ей на здоровье. Мне надо было каждый раз по маленькой писечке Слышь, наливать. а это у тебя там на шкафу иконка стоит? Да. Господи, боже мой. Елизавета. Ясно. Здорово. Да. Она подарена мне, наверное, на 5 лет.